Больничная палата, лежит мужик, и аккуратный такой стук в дверь. Буквально проходит 5 секунд, дверь с ноги открывается, заходит здоровенная такая медсестра, снимает одеяло, снимает с него штаны, бреет его, значит, это переворачивает его, бреет его, значит, эту свечку ему взад, раз, накрывает, говорит, сейчас будете готовиться к операции. Он говорит, простите, медсестра. Говорит, что, можно вопрос? Ну, зачем вы стучали?